свекольный салатик с крапивкой. Очень полезная штука для сердца. Кровь улучшает. Свекла, крапива. Для сердца полезная. Берем свеклу, трем на терочке, добавляем чесночок. Что хотим? Чернослив, изюм, можно грецкий орех. Крапиву мелко шинкуем. Можно насушить крапиву и добавить порошок. Порошок стереть. Очень вкусно. Как спирулина местная получается, как водоросль. Тоже вот добавить этот салат. И все уйдет на ура.